С одной руки, вот Освобождение от этого захвата. Майки. Маки значит обернуться вокруг чего-то. Скрутить что-то в трубочку, это тоже маки. Или вот когда змея оборачивается вокруг тростника, такое, это тоже маки. Освобождение от захвата. Конечно, если сюда есть, вы ему даете время, он берет их захват, накручивает вот так вот на руку, то, конечно, он так не освободитесь. Но с другой стороны, я не представляю, как так вот, чтобы реальные ситуации человека накрутить. Если мы просто боремся, тогда не нужно освобождаться от захвата. Таким образом. Если это речь о реальной ситуация, человек вас схватил, естественно, спал. Вот оно освобождение, при котором вы сразу же входите уже так, как вам нужно, на какой-то бросок или на какой-то другой прием. То есть само освобождение делается с движением в него, в противника. Рука путил, голова, возможно, тех. То есть если человек хватает, например, бьет, я отсюда буду сразу же выполнять какое-то техническое действие. Сейчас просто нам не нужен, делать только освобождение. Маги Суданухи, Хаджима.